Привет, друзья! Сегодня в Германии начинается тихая такая революция в наших кошельках. Немецкий федеральный банк Bundesbank официально выступил с инициативой, которая может изменить привычные расчеты на кассе. Речь идет о постепенном отказе от монет номиналом 1,2 цента. Если предложение будет закреплено в законе, то мелкая медь перестанет быть обязательной при наличных расчетах, а в перспективе может практически исчезнуть из обращений по всей стране. Министерство финансов уже получило призыв рассмотреть эту реформу и внедрить правила округления. Давайте разберем математику на кассе. Принцип округления, который предлагает Bundesbank, предельно прост. Итоговая сумма в чеке будет автоматически подтягиваться к ближайшим 5 центам. Если ваш счет заканчивается на 1 или 2 цента, сумма соответственно округляется вниз в пользу покупателя. Если же на 3 или 4 цента, округление идет вверх. Например, вместо классических 4 евро 99 центов вы заплатите ровно 5 евро. А вот если сумма составит 1 евро 2 цента, кассир возьмет с вас только ровно 1 евро. Важнейший здесь нюанс. Ценники на полках магазинов остаются прежними. Округление происходит исключительно в момент оплаты и касается только наличных денег. Если же вы платите картой или через тот же смартфон, с вашего счета спишут точную сумму, указанную в чеке, до последнего цента. Почему же главный банк страны так настойчиво хочет избавиться от мелочи? Бурkhard Balz, это член правления Бундесбанка, объясняет это прагматично. Мелкие монеты практически не возвращаются в оборот. Люди откладывают их в банки, теряют или просто хранят дома, потому что использовать их в повседневной жизни неудобно. Но ключевая причина – это высокие расходы самого государства. Чеканка, логистика, упаковка и доставка этих монет обходятся бюджету дороже их номинальной стоимости. Общественное мнение в Германии, которое обычно крайне осторожно относится к изменениям в наличных расчетах, в этот раз скорее поддерживает инициативу. Согласно данным исследования Евробарометр, значительная часть жителей устала от этих мелких монет в кошельках и не против их постепенной отмены. Такие монеты все чаще воспринимаются как неудобные в использовании, особенно в небольших магазинах и автоматах. Германия может сделать шаг к более простому денежному обороту, но главный вопрос остается открытым: как это отразится на самих ценах и не приведет ли это к постепенному их росту. Но я хочу, чтобы вы четко понимали, что в вопросе отказа от мелочи монеты Германия отнюдь не является первопроходцем. Скорее наоборот, Берлин сейчас пытается догнать европейские реформы, которые начали развиваться еще в десятилетия назад. Многие страны еврозоны уже давно ограничили использование 1- и 2-центовых монет или внедрили правила округления, которое в целом не вызывает значительных споров у населения. Давайте посмотрим на карту безмедной, так сказать, Европы. Финляндия фактически с самого введения евро применяла правила округления до 5 центов в наличных расчетах. Нидерланды прекратили чеканку мелочи еще в начале 2000-х, а Бельгия и Ирландия после нескольких лет добровольного тестирования ввели обязательное округление по закону в 2019 году. Италия и Словакия также остановили выпуск 1- и 2-центовых монет, перейдя на расчеты по итоговой сумме чека. Один из свежих примеров – это Эстония, которая ввела обязательное округление с января 2025 года, признав низкую практичную эффективность мелких номиналов. Национальный форум по наличным деньгам подчеркивает отсутствие единого стандарта во всем Евросоюзе, долгое время создавал ту правовую неопределенность. Немецкий Deutsche Bundesbank годами балансировал между привычкой граждан к наличным расчетам и к экономической целесообразности. Теперь ситуация усложняется, пока в Германии центы все еще используются, в ряде соседних стран они уже ограничены в обороте, что и создает те неудобства в приграничной торговле. Именно поэтому Национальный форум обратился к Федеральному министерству финансов с предложением сформировать в Германии правовую базу для округления. Конечная цель – это приблизиться к единым правилам на уровне всего Евросоюза, чтобы наличный евро работал одинаково и в Мюнхене, и в Таллине,
Однако пока вопрос остается открытым, готов ли Бундестаг пойти на этот шаг в ближайшее время или реформа затянется в согласованиях. Очевидно здесь одно – роль медных монет в кошельках немцев снижается, и вопрос лишь в том, когда именно будет принято окончательное решение по этой практике. Еще одна важная тема, которая заставит вас по-новому взглянуть на содержимое своего кошелька. Пока Бундесбанк обсуждает отказ от мелких центов, эксперты по безопасности все чаще напоминают: иметь при себе запас наличных купюр на экстренный случай – это разумная мера предосторожности. Сегодня Германия активно уходит в цифру, вы все это видите, но именно это делает повседневные расчеты зависимыми от техники и связи. Давайте признаем, бесконтактная оплата через смартфон или те же смарт-часы стала стандартом. Мы привыкли к комфорту Apple Pay, Google Pay или тот же PayPal. Но что произойдет, если эта отлаженная система даст сбой прямо на кассе супермаркета? Представьте, за вами уже выстроилась очередь, корзина полная продуктов, а терминал внезапно выдает ошибку связи или у вашего телефона в самый неподходящий момент разряжается аккумулятор. В такой ситуации без альтернативного способа оплаты могут возникнуть сложности с расчетом. Без наличных вы временно зависите именно от системы, которая перестала отвечать. Именно поэтому финансовые консультанты в Германии и я рекомендуют иметь при себе, скажем так, резерв, например, одну купюру номиналом около 50 евро, надежно спрятанную в отдельном отделении кошелька. Этой суммы, как правило, достаточно, чтобы закрыть чек в продуктовом магазине или оплатить срочную поездку на такси или Uber, если вам нужно добраться домой или до отеля в незнакомом городе при неработающем терминале в машине. Но здесь не забывайте о специфике немецкого сервиса. Несмотря на цифровизацию, в Германии до сих пор много кафе, семейных ресторанов и локальных закусочных имбисов, которые работают по принципу «только за наличные». Оказаться в такой ситуации без наличных после ужина как бы неприятный опыт. Наличие разумного запаса – это тот ваш персональный страховой буфер, который поможет избежать неудобств, если техника подведет или терминала просто-напросто нет. Но сколько наличных безопасно хранить не в кошельке, а дома на случаях серьезных сбоев? Чтобы ваш экстренный, скажем так, резерв действительно долежал до нужного момента, а не разошелся на кофе или спонтанные покупки, опытные финансовые консультанты в Германии советуют использовать метод визуальной блокировки. Банкноту в 50 евро сложить узкой полоской вдоль и убрать в самое дальнее отделение кошелька. Смысл простой. Купюра должна буквально исчезнуть с ваших глаз, чтобы при обычной оплате наличными вы ее просто не замечали. Если кошелек позволяет, сложите банкноту, скажем так, в четверо и спрячьте в глубокий слот для пластиковых карт. Так риск потратить ее случайно минимален. Однако сейчас появилась еще одна удобная альтернатива. Многие жители крупных немецких городов все чаще оставляют портмоне дома, полагаясь только на гаджеты. В этом случае возможным тайником, назовем так, для полтинника на непредвиденный случай становится именно чехол вашего смартфона. Это дополнительная подстраховка, если кошелек будет утерян или останется где-то там в транспорте, небольшой запас наличных может остаться при вас, то есть внутри телефона. Учитывая случаи карманных краж в туристических зонах Берлина или того же Мюнхена, разделение средств – это базовый элемент личной финансовой осторожности. Давайте также зафиксируем 3 золотых правила финансового резерва в Германии. Во-первых, эта купюра должна быть с вами всегда, как паспорт или те же ключи. Во-вторых, четко запомните место, то есть закладки, чтобы в нужный момент у кассы не тратить время для поиска, а спокойно достать эти деньги. И в-третьих, никогда не смешивайте экстренную банкноту с повседневной наличностью. Это психологический барьер, как только вы кладете ее в общую пачку, она перестает быть тем резервом и превращается в обычные деньги. Помните, 50 евро – это универсальный ваш запас. Этой суммы обычно достаточно, чтобы оплатить непредвиденные расходы, например, как я сказал, дорогу, счет в ресторане при сбое связи или купить продукты на 1-2 дня при временных проблемах с картой. Если же вам все-таки пришлось использовать свой неприкосновенный запас, простое правило – по возможности восстановить резерв сразу в ближайшее время.
В цифровой экономике Германии наличные все-таки остаются самым простым и, что важно, автономным способом оплаты, который не зависит от работы терминалов и связи. А теперь важная новость из Берлина, которая коснется кошелька каждого, кто планирует жить в Германии очень долго. Буквально на днях, а точнее 27 марта 2026 года, Бундестаг поставил жирную точку в многолетних спорах и утвердил создание нового инвестиционного счета. Это, скажем так, альтернатива программе Riester-Rente. Власти признали, прежние инструменты накопления требуют изменений, и теперь гражданам официально разрешили вкладывать свои пенсионные деньги в акции, фонды и высокодоходные ETF с поддержкой со стороны государства. Главное мясо этой реформы в пересмотре прежних гарантий сохранности вкладов, которые раньше существенно снижали потенциальную доходность из-за комиссий страховых компаний. Теперь система стала более гибкой, вы сами себе выбираете стратегию, а государство берет на себя роль соинвестора. Больше всего от этого выигрывают те, кто готов действительно инвестировать на длительный срок. Но самое интересное произошло в последние часы перед голосованием. В тексте закона внесли дополнительные правки, которые усилили привлекательность этого счета для 3 групп населения: семей с детьми, людей с низкими доходами и, что особенно важно, самозанятых. Давайте разберем, за счет чего здесь формируется дополнительная выгода. Семья теперь получает увеличенные государственные субсидии на каждого ребенка, которые зачисляются прямо на инвестиционный счет и начинают, соответственно, работать на сложном проценте в долгосрочной перспективе. Для людей с небольшим достатком предусмотрен повышенный такой коэффициент. За финансирование государство добавляет больше на каждый вложенный вами евро, чем для более обеспеченных вкладчиков. А самозанятые впервые в Германии получили доступ к налоговым льготам и прямым выплатам, которые раньше в основном были доступны только наемным работникам. То есть фактически правительство создает такой новый инструмент, позволяющий эффективнее формировать накопление на свою старость с использованием фондового рынка. Но какие же именно суммы могут поступать на этот счет и на каких условиях? На самом деле я хочу вам сказать, что новый инвестиционный счет — это прежде всего игра в долгую. И здесь преимущество получают молодые специалисты. На самом деле математика простая. Если вы начинаете инвестировать, например, в 25 лет, эффект сложного процента в сочетании с государственными доплатами позволяет вам со временем сформировать значительный капитал к моменту выхода на пенсию. Чем раньше открыт новый счет, тем больше времени у рынка, чтобы сгладить временные колебания и потенциально обеспечить доходность в районе 7-8% годовых, о которой в старой системе Ристера можно было только мечтать. Но хочу сказать, что этот инструмент подходит не всем. Если вы сильно переживаете из-за колебаний котировок и предпочитаете максимально стабильные варианты хранения средств, новый счет может вызвать дополнительный дискомфорт. Также он менее эффективен для тех, кто планирует откладывать деньги нерегулярно или, скажем, небольшими суммами. В этом случае вы просто не сможете в полной мере использовать предусмотренные государством льготы. Для состоятельных вкладчиков без детей система также выглядит менее привлекательной. Правительство Фридриха Мерца четко расставило приоритеты. Основная часть субсидий направляется именно семьям и людьми с низким доходом. Для остальных остаются налоговые вычеты, которые, впрочем, тоже могут достигать нескольких тысяч евро в год. Что же изменилось в правилах игры? Главный вопрос частных пенсий в Германии – это уровень комиссии. В новом законе Бундестаг ввел ограничения на операционные расходы. По предварительным данным, комиссии за управление счетом и покупку фондов могут существенно снизиться в сравнении со старыми страховыми продуктами. Это означает, что большая часть ваших средств будет работать на формирование именно ваших накоплений, а не уходить на обслуживание. И как итог по этому вопросу с новым счетом это сильный инструмент для долгосрочных накоплений, особенно для молодых специалистов, как я сказал, семей с детьми, самозанятых людей с умеренным доходом. Но важно здесь помнить, фондовый рынок связан с колебаниями, и результат зависит от вашей дисциплины и готовности инвестировать именно на длительный срок. Впрочем, пенсионный счет – это лишь часть более широкой перестройки. Какие сюрпризы приготовили нам правила дорожного движения и за что в апреле водителям придется платить больше – дальше.
Сейчас в политических кругах Берлина обсуждается новое предложение, которое может существенно повлиять на ваши ежемесячные расчетные листы. Оппозиция и профсоюзы выступили с жесткой критикой пенсионной комиссии, утверждая, немецкая система требует серьезного обновления и стоит обратить внимание на опыт соседней Австрии. Главный здесь аргумент звучит весьма громко. Австрийские пенсионеры в среднем получают примерно на 800 евро в месяц больше, чем немецкие. При этом пенсионный возраст там повышается более постепенно. Давайте разберем суть этого конфликта. Почему в Австрии работники платят меньше, а на выходе почему-то получают более высокий уровень пенсионных выплат. Суть претензий к правительству Фридриха Мерца заключается в том, что в Германии до сих пор действует принцип паритета, то есть 50 на 50. Сейчас совокупный пенсионный взнос составляет, вы знаете, 18,6% от вашей зарплаты брутто. Эту нагрузку вы делите с работодателем поровну, то есть ровно по 9,3% платит компания и столько же вычитается из вашей зарплаты. Левая партия Германии предложила изменить эту модель. Их план заключается в постепенном увеличении доли компании до 60% от общего взноса, оставив работнику около, соответственно, 40% нагрузки. Инициаторы ссылаются на заключение научной службы Бундестага. Эксперты подтвердили, закон не обязывает делить взносы строго поровну, а государство теоретически может изменить этот баланс в пользу самого работника. Почему об этом заговорили именно сейчас, весной? А дело в том, что пенсионная система Германии становится дороже. Согласно последним прогнозам, уже к 2028 году ставка взноса может приблизиться к отметке 20%. Если оставить сейчас все без изменений, то каждое повышение на 1% будет означать существенное снижение чистого дохода для работающих. Оппозиция настаивает, бизнес должен взять на себя большую часть нагрузки, чтобы смягчить давление на работников. Австрийская модель, где в системе участвуют более широкие группы населения, включая и чиновников, и самозанятых, и где доля работодателя выше, становится важным аргументом в этой дискуссии. Но готов ли немецкий бизнес к таким изменениям и не повлияет ли это на рынок труда? Давайте перейдем к самым острым цифрам, которые объясняют, почему немецкая оппозиция так настойчиво обсуждает австрийскую модель для пенсионной системы. Левая партия открыто критикует нынешнее немецкое равноправие в пенсионных взносах, считая его невыгодным для части работников. Посмотрите на Австрию, там совокупный взнос в пенсионную кассу будет выше целых 22,8% от зарплаты брутто. Но ключевой момент в распределении. В Вене работодатель платит большую часть, 12,55%, в то время как наемный работник отдает около 10,25%. В Германии же при ставке 18,6% нагрузка делится пополам, как я сказал. Если перенести австрийскую пропорцию на немецкую систему, у многих работающих жителей ФРГ в конце месяца могло бы оставаться примерно на 150-200 евро больше чистыми. Эти средства можно было бы, конечно, направить на накопления, например, в недвижимость или частные инвестиционные инструменты, о которых мы говорили только что раньше. Однако у канцлера Фридриха Мерца и его коалиции ХДС-ХСС другой подход. Вместо увеличения нагрузки на бизнес они делают ставку именно на создание государственного фонда, который будет инвестировать в акции, в облигации, чтобы за счет доходности сдерживать рост взносов в будущем. Различия между двумя системами становятся более видны, когда мы смотрим на возраст и условия выхода на пенсию. Так вот, возраст. В Германии планка постепенно движется, вы знаете, к 67 годам. В Австрии стандарт остается на отметке 65 лет, при этом для женщин продолжается процесс выравнивания. Охват. Немецкая система в основном ориентирована на наемных работников, в Австрии же в систему включены значительно больше категорий, в том числе и те же самозанятые, врачи и адвокаты, что и расширяет финансовую базу. Досрочный выход. Здесь Германия выглядит довольно мягче. Если вы решите выйти на пенсию раньше срока, снижение составит около 3,6% за каждый год. В Австрии показатель намного выше, примерно 4,2% за год досрочного выхода. В итоге мы видим два совершенно разных подхода. Австрия делает ставку на более централизованную систему, на которую граждане в значительной степени полагаются.
Германия же под руководством Мерца и его рентен-пакета пытается сочетать такую себе, я бы назвал, солидарную модель с элементами личных инвестиций. Но какой из этих путей окажется более устойчивым к инфляции и насколько эффективным будет фондовая часть системы в долгосрочной перспективе, покажет только время. И еще один фундаментальный камень преткновения, который делает австрийскую модель недосягаемой мечтой для многих немцев, это существенный охват системы. В Австрии государственное пенсионное страхование – это такой себе единый, скажем так, кошелек для всей нации, а не только для какой-то ее части населения. То есть я имею в виду, что там обязаны платить взносы абсолютно все, от обычного рабочего на заводе до самозанятых бизнесменов, депутатов парламента и даже высокопоставленных государственных служащих. На этот контраст обращает внимание Оливер Рунерт. Это, напомню, один из ключевых стратегов партии Сары Вагенкнехт, БСВ. В своем последнем интервью он резко раскритиковал текущую политику Берлина, потребовав от правительственной комиссии перейти от косметических правок к более глубокому пересмотру системы. Позиция БСВ предельно ясна. Германия обязана внедрить солидарную систему по австрийскому образцу, включив в нее всех без исключения. Логика Рунерта такая: если привлечь к взносам миллионы чиновников и людей свободных профессий, которые сейчас имеют свои закрытые пенсионные кассы, то нагрузка на систему может снизиться. Это позволит не только поднять средние выплаты на несколько сотен евро в месяц, но и снизить острую дискуссию о повышении пенсионного возраста. Рунерт призывает взглянуть на соседей по Евросоюзу, где такая консолидация капитала уже обеспечила более устойчивую пенсию без необходимости работать до глубокой старости. Однако пока оппозиция рисует радужные перспективы, реальность в коридорах власти выглядит гораздо сложнее. Созданная федеральным правительством комиссия по вопросам пенсионного обеспечения рассматривает сценарии, которые вызывают беспокойство у части общества. Одной из главных рабочих версий реформы является постепенное повышение пенсионного возраста до 70 лет. Министр труда Бербель Бас пока сохраняет сдержанную позицию, не подтверждая и не опровергая эти обсуждения, что только усиливает внимание к этой теме. Ученые и политики, входящие в состав данной комиссии, работают в жестких временных рамках. Свои окончательные предложения, напомню, по реформе они обязаны представить уже к началу июля, непосредственно перед уходом парламента на летние каникулы. Апрель и май станут теми месяцами решающих обсуждений, победит ли австрийская модель пенсии для всех или Германия будет двигаться к варианту с повышением пенсионного возраста до 70 лет. Но пока Берлин спорит о будущем, в настоящем вступают в силу новые правила контроля, которые коснутся каждого, кто получает помощь от государства. Правительство Фридриха Мерца объявило о начале сокращения расходов в системе обязательного медицинского страхования. Главный вопрос, который сейчас обсуждает страна, кто в итоге будет компенсировать финансовый разрыв: больницы или сами пациенты. Ситуация остается сложной, расходы медицинских страховых компаний, кранкенкассы, растут быстрее, чем их доходы. Сегодня на 2026 год эксперты прогнозируют дефицит около 23 миллиардов евро. Чтобы стабилизировать систему, новый министр здравоохранения от ХДС Нина Варкин создала специальную комиссию. Пакет их предложений по реформе должен быть представлен в этот понедельник официально, 30 марта, но ключевые меры уже просочились в прессу и вызвали широкое обсуждение. Первый и самый чувствительный шаг обсуждается в отношении семейных бюджетов. В правительстве рассматривают вариант пересмотра бесплатного семейного страхования. Это та самая норма, когда, напомню, неработающий супруг застрахован без дополнительных взносов. Если эту льготу пересмотрят или ограничат, часть семей в Германии может столкнуться с необходимостью отдельно оплачивать страховку второго взрослого, что фактически означает дополнительные расходы в несколько сотен евро в месяц. Второй мерой может стать пересмотр гонорара врачам-специалистов. Врачебная ассоциация, в частности, Головная ассоциация специалистов Германии, ШПИФА, уже выступили с предупреждением: если медикам начнут платить меньше, это может повлиять не только на доходы врачей, но и на доступность медицинской помощи. Уже сегодня люди с государственной страховкой ждут приема у офтальмолога, ортопеда или психиатра неделями, а иногда и месяцами. Практики работают на пределе, и если выплаты сократятся, часть врачей может снизить нагрузку или сократить часы приема.
По прогнозам Шпифа, доступность узких специалистов может снизиться примерно на 20%, так как медики начнут сокращать объемы работы, чтобы сохранить экономическую устойчивость практик. Для молодых врачей это станет серьезным сигналом. Открывать свою практику в сельских районах, например, станет значительно менее привлекательным. Германия уже рискует оказаться в ситуации, где медицина формально доступна, но попасть к врачу вовремя становится все сложнее. Но пока медики спорят о финансах, немецкие водители сталкиваются с новой цифровой реальностью на дорогах. Кроме масштабных реформ, как я сказал, в медицине, в Германии обсуждается одно из самых важных изменений для водителей за последние десятилетия. В Берлине официально рассматривается инициатива, которая может пересмотреть привычные лимиты скорости в 50 и 100 км в час. Альянс экологических и транспортных организаций направил открытое письмо федеральному канцлеру с предложением установить новый национальный стандарт 30 км в час внутри населенных пунктов и 80 км в час на загородных трассах. Главная цель этого скоростного изменения – снижение числа ДТП и выполнение климатических целей по выбросам СО2. Для миллионов автомобилистов в Германии это может стать серьезным изменением. Мы с вами привыкли, что 50 в городе и 100 за городом – это базовый стандарт. Но суть инициативы в том, чтобы изменить сам принцип ограничения скорости. Сейчас стандартом считается, вы знаете, 50, а зоны темпа 30 вводят только в отдельных случаях. Например, возле школ или больниц, и каждое такое решение требует от коммун отдельного обоснования. Теперь же предлагается расширить практику, и именно 30 км в час может стать более распространенным стандартом в городах Германии. Если этот план будет принят, водителям придется адаптироваться к новой реальности, более низкая скорость станет нормой, а более быстрые участки – исключением, которое городским властям придется отдельно обосновывать. Среди автомобильных клубов, таких как АДАЦ, уже идут активные обсуждения. Критики указывают на то, что массовая замена дорожных знаков по всей стране и перенастройка светофорных, скажем так, зеленых волн может обойтись бюджету в значительные суммы. Насколько реалистичны эти планы в условиях текущего дефицита – открытый вопрос. Сторонники реформы сегодня считают, что снижение аварийности и улучшение качества воздуха имеют приоритет. Но готовы ли к этому пассажиры общественного транспорта и логистические компании, чьи графики, напомню, доставки могут измениться из-за новой медленной скорости? Но реформа не ограничивается только городскими кварталами. Вторая часть скоростного пакета затрагивает загородные трассы Ландштрассе. Здесь инициаторы предлагают снизить планку со 100 до 80 км в час. Это расчет на снижение последствий аварий. В открытом письме федеральному канцлеру приводят цифры, согласно которым снижение лимита на 20 км в час может быть связано с уменьшением количества ДТП с тяжелыми травмами до 26%, а число смертельных аварий на загородных шоссе до 35%. Для систем здравоохранения и страховых компаний это потенциально означает сокращение расходов на реабилитацию пострадавших. Кроме того, климатический эффект здесь также играет важную роль. По расчетам экспертов, такие ограничения позволят Германии ежегодно экономить около 11,7 миллиона тонн СО2. В масштабах страны это, конечно, существенный показатель, который мог бы приблизить достижение климатических целей в транспортном секторе к 2030 году. Однако в автоклубах уже начинается активная дискуссия. Водители указывают на разницу подходов. Пока Германия обсуждает снижение скоростей, соседние, например, Нидерланды, в отдельных случаях пересматривают ограничения в обратную сторону, учитывая влияние на транспортные потоки и повседневную мобильность. Кто же сегодня входит в этот мощный альянс, который предлагает пересмотреть правила немецких дорог? Список организаций в открытом письме выглядит как высшая лига влияния. Здесь и немецкая экологическая помощь ДУ, и Союз за окружающую среду Bund, и Greenpeace. Но среди участников есть и неожиданный элемент – профсоюз полиции ГДП. Тот факт, что сами полицейские, работающие прямо на местах аварии, поддерживают снижение скорости и придает инициативе дополнительный политический вес. К ним также присоединились транспортные клубы и организации помощи жертвам ДТП. И на самом деле такой большой союз экологических организаций и представителей силовых структур создает немалое давление на правительство Фридриха Мерца.
Поэтому сейчас канцлеру предстоит выбор – учитывать требования активистов и части профессионального сообщества или сохранить действующие скоростные нормы для миллионов водителей. Финальный этап обсуждения реформаторов направлен в самое сердце немецкой автомобильной культуры – на автобаны. Помимо ограничений в городах и на загородных дорогах, экологические организации теперь обсуждают введение лимитов 120 км в час на отдельных скоростных магистралях страны. По данным аналитиков Inside Digital, требования Альянса усилились после судебного решения. Судьи пришли к выводу, что действующая правительственная программа по защите климата требует доработки, так как в ней недостаточно конкретных и эффективных мер по снижению выбросов СО2. А ограничение скорости на автобанах рассматривается как один из наиболее быстрых инструментов достижения целей. Насколько же реалистично введение модели 30 в городе и 80 за городом в ближайшем будущем? Градус дискуссии в Германии остается высоким. Социал-демократы из СДПГ обсуждают компромиссный вариант в 130 км в час на магистралях. Однако блок ХДС-ХСС под руководством Фридриха Мерца пока выступает против любых общих ограничений, отстаивая право водителя на свободную езду. Политический конфликт сохраняется, с одной стороны судебное решение и давление экологических организаций, с другой позиции автопроизводителей и части политического истеблишмента. Статистика также используется как аргумент в пользу изменений. Согласно свежим опросам Института Форза, около 57% жителей Германии поддерживают введение лимитов 130 км в час на автобанах. Общественное мнение постепенно смещается в сторону безопасности и экологии. Сможет ли сегодня немецкая экологическая помощь ДУ продвинуть свои требования и добиться изменений законодательства, станет ясно уже буквально в ближайшие месяцы. Мы с вами совсем скоро увидим, в апреле или мае останется ли Германия страной высоких скоростей или перейдет к более строгим скоростным режимам. На этом у меня на сегодня все. Следите за своим спидометром, вовремя проверяйте свои пенсионные счета и держите финансовую подушку. В 2026 году это остается важным. Спасибо за просмотр.